Из рядовых в офицеры, известная по наполеоновским войнам система поощрений, заработала и в украинской армии. Владимир Максимов проходил срочную службу в элитном подразделении в восьмом полку спецназа, а сегодня служит лейтенантом Национальной гвардии. В офицеры его произвели совсем недавно. Приняли во внимание звание сержанта спецназа и внушительный боевой опыт. В первый же месяц войны он отправился на восток добровольцем. Боевый досвид почался в 2014 році. Був ну від Артемівська до Виловайська, Попасний, Лисичанськ це такі основні міста, які ми визволяли нашим підрозділом, в якому я ще служив, в добровольчому батальйоні Донбасу. Тому що у нас в підрозділі одиниці, які щось тягнули в військовій справі. Люди, всі хороші, всі патріоти, всі іменно справі Одиниці, які щось розуміють. В батальоне «Донбасс» Максимов воевал в разведке. Под Иловайском боец получил шесть ранений, но, несмотря на это, сумел выйти из окружения. Прошлой зимой после битвы за Дебальцева ушел на дембель. Защищать Украину после пережитого уже не хотелось, говорит он. Но в мирной жизни его понимали плохо. Там, кажется, что все с тобой. Там, здесь что вся страна переживает за тебя. Там я втратил товарищей. Не все, конечно, осталось очень много друзей знакомых, а там были те, скажем так, І Когда приехал, например, до дома, встречался там со своими друзьями, там не было никакого, ни ні зворотнього связка, зв ничего. Ты размывляешь и так, как бы с людьми, іншої планети. планеты. Лейтенант рассказал, что вернулся на службу только благодаря новосформированной бригаде Национальной гвардии быстрого реагирования. А в кадровом отделе бригады говорят, что ищут как раз таких, мотивированных с опытом. Физические тренировки здесь каждый день. Несколько километров бега, тактические передвижения и постоянная стрельба. Бригаду формируют по новым стандартам НАТО. При подготовке сразу выявляют будущих командиров. С высокими требованиями не справляются даже некоторые ветераны. Ну, таких хватает людей на самом деле. Что я вот герой Украины, я там аэропорт, Пески, Мариуполь. Ну окей, ну и что дальше? Были, молодцы, спасибо вам большое. А здесь отбор, есть отбор. Проходим все вместе, одинаково. Отбор в среднем проходит каждый пятый. Не хватает выносливости и физической подготовки, особенно у молодых. Прошедшие отбор после четырех месяцев обучения отправятся на восток. Больше половины личного состава здесь с боевым опытом. И, возможно, некоторые тоже получат звездочки на погоны. Михаил Штекель и Сабина Пухка. Для Донбасс Реалии. Радио Свобода.